Смотрите, как он масол раздолбал. И другой масол взял. Корм? Корму вообще не притрагивается. Собака, значит, лучше знает, что ему надо, чем человек. Не бойся, спи, спи. А вот дружок вот, блядь, не любит, как шарик. Он даже спрыгнул, и вон куда лег. Вот. Чего ты, дружок, стесняешься? Да иди тут, бля. Ну, усолок тебе. Ну, захочешь, скушаешь, да? Спит наш красавчик. Дружочек. Шрамик его, видите? Видишь, дружочек? Варю ему курицу, короче, маслы маслами, корм кормом, варю ему курочку. Вот сколько всякой гадости, когда начинаешь варить, да? Сколько там всего хорошего. Ну что, пойдем кушать, дружок? Ну что ты? Очень мало кушаешь ты. Дружочек. Пошли. Айда. Эй, дружок, скромняга такой. Приготовил ему бульон. И это. Суповой набор. И маслы у него. И это. И вон еще там. Айда кушай. Айда кушай, дружочек. Айда кушай. Дружок, ну чё ты? Стеснительный он. Очень стеснительный.
Да, дружочек. Волос такой черный. Больше спать хочет, чем есть. Скажи, я больше спать хочу, чем есть. Да? Вчера видел дружка твоего, брателла. В магазине на втором этаже зависал. Да-да.